наказывать. Spanish переводится как наказывать. Его наказали. Вы просили разные времена, чтобы нам нужно хоть раз понимать, что это правильный телефон. Просил настоящее время. Его наказали. Это действие совершено в прошедшем времени. Мы используем was reward. He значит was. И третья форма глагола. He was. Самый глагол правильный, поэтому просто глагол добавляется в субъект. Мы знаем, что правильный глагол вторая третья форма example тоже субъект. He was punished. He was punished. Итак, повторяем. Family. Mistake. I often make bad mistakes. Punish. He was punished. Next. What is next? What is next? Yeah. Because there are 478. So, next. Тюрьма. Тюрьма будет можно здесь как prison. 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 Скажем, он был направлен в тюрьму. Но почему это означает? Потому что очень часто мы встречаемся в новостях. Значит, очень сложно работать, зачем информатируют в новостях, там может что-то там на радио, Далее, следующее. Вот игрушка. Игрушка будет toy. Toy. Значит, он купил, значит, очень дорогую игрушку для своих детей. Как мы знаем, он купил, покупать. Buy, вторая форма. Bought, he bought. Очень дорогую. Очень дорогая. Игрушек. Мы помним конструкцию, что друзья